Привет, ребята! Сегодня у нас сказка «Лисичка-сестричка и серый волк». Проголодалась лиса. Бежит по дороге и смотрит по сторонам. Видит она, везет мужик на санях мерзлую рыбу. Забежала вперед, легла на дорогу, хвост откинула, ноги вытянула, но дохла. Подъехал мужик, посмотрел на лису и говорит: «Славный будет воротник жене на шубу». Взял лису за хвост, бросил в сани, а сам пошел впереди. Лисонька проделала в санях дыру и давай в нее рыбу выкидывать. Рыбку за рыбкой выкинула всю, а потом и сама из сани потихоньку вылезла. Приехал мужик домой. «Ну, старуха, — говорит он, — какой воротник привез я тебе на шубу?» «Где?» «Там подошла баба. Ни воротника, ни рыбы». Тут дед смекнул, что лисичка-то была не мертвая. Погоревал, да делать нечего. А лиса тем временем перетаскала всю рыбу к себе в нору. Села у норы и рыбку кушает. Видит она, бежит волк. От голода у него бока подвело. «Здравствуй, сестрица, что кушаешь?» «Рыбку здравствуй, братец. Дай мне хоть одну. Налови сам, да и кушай. Я не умею». «Ты, братец, ступай на речку, отпусти хвост в прорубь, сиди да приговаривай. Ловись, рыбка, и мала, и велика, ловись, рыбка, и мала, и велика. Рыба к тебе сама на хвост нацепится. Да смотри, сиди подольше, а то не наловишь». Волк пошел на реку, опустил хвост в прорубь и начал приговаривать: «Ловись, рыбка, и мала, и велика. Ловись, рыбка, и мала, и велика». Долго сидел волк у проруби, всю ночь не сходил с места. Хвост его и приморозило. Попробовал приподняться, не тут-то было. «Сколько рыбы привалило и не вытащить», — думает волк. Смотрит, а бабы идут за водой. Увидели волка и кричат: «Волк, волк, бейте его, бейте!» Прибежали и начали колотить волка. Кто коромыслом, кто ведром, кто чем попало. Волк прыгал, оторвал себе хвост и пустился без оглядки бежать. «Хорошо же, — думает волк, — уж я тебе, лиса, отплачу». А лисичка-сестричка, покушавши рыбку, захотела попробовать еще что-нибудь стянуть. Забралась она в избу, где бабы блины пекли, вымазалась и убежала. Бежит, а волк ей навстречу: «Так-то ты учишь меня, лиса, всего меня исколотили». «Эх, — говорит лисичка-сестричка, — у тебя хоть кровь выступила, а у меня мозги. Мне больней твоего, еле плетусь». «И то правда, — говорит волк, — где тебе идти, садись уж на меня, я тебя довезу». Лисичка села да потихонечку и говорит: «Битый на битого везет, битый на битого везет. Что ты там, лисонька, говоришь?» «А я говорю, битый битого везет». «Так, милая, так». Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец. Не забудьте подписаться на мой канал, ребята, чтобы слушать мои сказки дальше. Спасибо, что вы со мной. Всем хорошего сновидения. Пока-пока.